Анна Толанова, це організатор літературного проєкту під назвою Лілове місто це проєкт, Ну знову ж таки, мені здається, що тебе взагалі можна назвати Афродітою. Знаєш, яка собі жінка, яка змушує любити місто. А це проєкт, який покликаний знов ж таки подивитися на Запоріжжя іншими очима. Можливо, відкрити для себе місто заново і. Давай спочатку розберемося, в чому така необхідність. Знає, що було організовувати проект, пропонувати комусь щось писати про Запоріжжя, причому писати позитивне, а не те, що зазвичай у соцмережах про заводи, викиди і про те, що в нас все дуже погано. Ну, на самом деле, знаете, как бы каждый проект рождается либо как не на кухне, так, знаете, от нечего делать. Ну, э, на самом деле, как бы проект этот, он не то чтобы родился прямо сейчас, там, на прошлой неделе, он вынашивался где-то как минимум год. Э, и отчасти был, скажем так, связан с прошлыми проектами, там же «Кинольмонахом», «Стену любви», как бы, то есть он как-то вытекал постепенно. Но как-то в прошлом году потянуть два проекта из «Стену любви» и подобный проект... Э, не меня не получалось возможности чисто даже физически поэтому э, пообщавшись с некоторыми досвеченными людьми как бы предложив такую идею еще даже как бы вот мы зимой это дело обсуждали как бы все ну, так скажем так подбадривали что идея хорошая что надо ее вот как бы делать вот наступил вот такой прекрасный жаркий месяц июль когда э, есть больше немножко свободного времени для какого-то самообразования там поиска новых проектов я без проектов как так получается жить вообще не могу вот поэтому и родилась такая идея идея, которую вот сейчас мы только его и родили, как бы поместили сразу в все соцсети вот на большого шороха, скажем так, в хорошем смысле слова. И люди стали писать, интересоваться, звонить, предлагать. И на самом деле я понимаю, что ну, как бы раз это кому-то надо, если звезды зажигают, значит это кому-то надо. То есть по такому принципу. Проект невеличких эссе, невеличких оповедания, каких-то розповедей про Запоріжжя про місто в ну в таке, яке воно є. Але чому тоді лілове? Ну ну ж таки, таке дивне. Ну, лілове мені дуже колір подобається, але ж цим не якось. вызначаться назва проекта. На самом деле мы думали над тем, как бы какое должно быть название. К примеру, есть похожие проекты, которые сделали в прошлом году Любовяне. Об этом я немножко позже расскажу. А, и а, мне такая книга попала совершенно недавно на глаза, как бы я подумала, почему в Запорожье не, нечто подобного не существует. Как бы, может быть, оно существует, и наверное, я начала узнавать. И как показалось, что ни в книжных магазинах, ни на полках нашей библиотеки как бы ничего подобного нет то есть есть какие-то поодинокие произведения какие-то одиноких авторов а так чтобы это было а, сбирку такого ну пока что не существует то есть сразу такой пункт номер один почему лиловый мисто а, поначалу это было рабочее название но я теперь понимаю что мы наверное на нем и остановимся а, причем как бы лилово напишется немножко не вот так как мы все представляем то есть ли лав то есть, mm -hmm. как бы слово любовь, то есть звучит. И она, когда э, говорится на русском языке, лиловый город вроде как хорошо, нежно звучит, как бы органично. И лиловый мист» украинского тоже очень замечательно звучит. Почему лиловый? Рассматривали вариант сиреневый, какие-то тоже такие оттенки, как бы, потому что это оттенок э, сумерек, когда наш город очень красив, зажигаются в вечерние огни. Это оттенок раннего утра, над Запорожьем, когда тоже город очень красив. Это оттенок, ну, даже по психологии цвета, сочетания. Э, красного, женской энергии, синего, мужской. Ну, то есть, собственно говоря, то есть очень много на самом деле символизма вот непосредственно названия. Не потому, что э, лиловый город, э, это почему-то там в туманах, угу. в дыму, как бы нет. На самом деле, каждый будет трактовать по-своему. И город, он будет таким э, фоновым героем в каждом рассказе. То есть не основным, но, во всяком случае, будут звучать э, парки, скверы, какие-то, возможно, объекты, знакомые э, каждому запорожцу, даже запорожцу, не живущему уже давно в городе. Вот, Поэтому, собственно говоря, мы вот сузили к этой теме, скажем так, почему такое название. Юр? Ну, акцент, мабуть, будет больше на позитивные стороны места, так я разумею. Что а... и тут уже кто как побачит. Ну, а, когда мы определили совершенно недавно критерии, по которым mm -hmm. будем принимать наши работы, а, то мы сузили к тому, что жанр а, каждый автор будет выбирать ну, тот, что ближе ему. Единственный нюанс, на котором мы делаем, там, скажем так, ставку, что у нас не должны звучать темы насилия, агрессии, а какие-то политические, скажем так, лозунги. Если и будет какая-то звучать, там, тема, к примеру, ну, возможно, там, промелькнет, я так скажу, там, тема то, как бы, но она должна очень прозвучать, там, одним словом, там, полфразы, как бы, и не более. То есть все ставка скажем так, на художественный текст, на образы, будут ли они позитивные, будем смотреть. Но все-таки хотелось бы, возможно, где-то немножко грустных, печальных, uh -huh. почему-то учащих историй, возможно, открытых финалов, которые человек уже, читатель сам думает, чем же может дальше развиться сюжет. То есть вот идем по такому принципу. Сколько оповеданий вы намер вместить в одну сбирку «Лиловое место»? Вначале думали пойти, наверное, таким же путем, как и Левский проект, и сделать 10 новелл в книге. Но потом поняли, а зачем это, собственно говоря, себя ограничивает. Там ребята ограничивали себя в силу того, что они печатали книгу, им, возможно, нужны были какие-то определенные рамки для печати. Как бы у нас книга будет не в печатном виде, она будет в современном электронной версии, что очень большой плюс по ряду причин. Поэтому мы не ограничиваем на данный момент ни авторов, ни как бы, сколько войдет в итоге произведений. Автор один может написать и два произведения. Если они оба будут классные, разные, но одинаково вкусные, то это будет здорово. То есть на самом деле ограничений нет. Единственное ограничение немножечко по количеству знаков, которые будут рассказывать. Минимум должно быть 5000 знаков. То есть это примерно там дв две страницы текста, скажем mm -hmm. так, А4. А максимум этого 25 тысяч, это ну, чуть больше, скажем так, соответственно, умножаем там на 5, как бы. Mm -hmm. а, потому что, ну, дай волю некоторым нашим писателям, они могут роман сделать напишите? роман, напишут, это замечательно, но это уже может быть на будущий год, как бы. А пока мы вот будем пробовать смотреть, как у нас выйдет с таким объемом. Уже появились первые «хочи»? Да, желающих очень много. Причем желающих, скажем так, как-то удивительно, и 13-летний ребенок, который на самом деле написал собственную фэнтези, издал. Это было очень удивительно, интересно почитать. Как бы, ну, мы сразу написали, что мы делаем сборник рассказов для взрослой аудитории. И, соответственно, нам обязательно нужны те, кто ну, 18 лет плюс. А, и писали люди, которые имеют опыт в написании вообще литературы художественной, имеют свою страничку на Прозору, такой mm -hmm. литературный портал большой, а, ну, и мают силы в волосе уже давным-давно, как бы. То есть, на самом деле, очень большой, скажем так, такой вот возрастной ценс, и мы не ограничиваем, скажем так. Единственное, что ограничение, что пока что это литературный проект именно для взрослых, написанный взрослыми. Угу. А, якщо говорити говорить про э, якісь то там умови вступу приєднання до проекту, есть какие-то термины, есть какие-то еще, там критерии, за которыми будут выбирать, окрім кроме вику. Скажем так. Э, пока таких вот больших ограничений мы не видим, все достаточно будет индивидуально. А мне вот задают часто вопрос и пишут, а обязательно ли должен писать? какой-либо рассказ человек, находящийся и живущий в Запорожье. Я сразу скажу нашим телезрителям, что это не обязательно. Если же наш герой, да, э, в рассказе он э, хорошо ориентируется в городе, да, как бы и там едет, размышляет, видит какие-то объекты, это написано достаточно там четко и понятно каждому что это замечательно. Э, я понимаю также, что много Запорожан сейчас работают в Киеве, в Харькове, в Днепропетровске. И если у них есть желание написать, без проблем они могут это сделать. Если человек, ну, был связан с городом, работая, к примеру, тоже когда-то уехал, или наоборот, он иностранец, но он уже живет здесь, и он, есть желание у него написать, пожалуйста, то есть ограничений нет. Ограничения сейчас только по времени, до 4 августа прислать текст, потому что потом начнется вычетка, редактура, работа с, с каждым нашим произведением индивидуально, то есть вылизывание текста, ну, соблюдение, возможно, там, правил орфографии, грамматики, это, конечно, большое приветствуется, но все равно, как бы, мы будем обращать внимание немножко на другое. И э, независимо от того, кто автор у нас, мужчина или женщина, э, человек в возрасте 20 лет или 50, то есть у нас на самом деле в этом плане мы чуть свободны. Ну, в принципе, нет. Я просто хочу проанализировать это. Это, байдуже, кто... Ну, как байдуже? Людина ответственная, может написать твор. <laughs> Он должен быть от 5 до 25 тысяч символов, да? Mm -hmm. То есть знаков. Mm -hmm. А, кстати, с пробелами, или без? Без, без. Без пробелей, да? Обычно без. А да. надеяться, куда можно вам, или как можно вас потом ознакомить с этим материалом? Uh, смотрите, на данный момент об этом проекте uh, знают люди, те, кто подписан на меня, или знают через друзей на Фейсбуке, в mm -hmm. частности, ВКонтакте. Пока не берем немножко другие социальные сети, потому что ну, на данный момент Facebook наиболее, такой, скажем так, хороший для нас ресурс. А, буквально на следующей неделе а, возможно у проекта появится собственная страница а, в интернете, то есть свой собственный сайт, mm -hmm. ну, такой визитка, скажем так, если в случае, где будут все условия. и Так дальше, возможно, на этом же сайте уже мы, собственно говоря, всю книгу а, мы потом через время и поместим. А, на данный момент можно прислать на мою электронную почту hanna.talanova.gmail.com То есть достаточно такой очень простой. Если же кто-то не запоминает, меня можно всегда найти и ВКонтакте, как Анна Таланова, и на mm -hmm. Фейсбуке. Я каждый день новые посты освежаю, скажем так, отвечая на вопросы: э, ну, возможно, такие там, как можно ли указывать какие-то памятники, которые были снесены. Нет, противоречит ли это закону декоммунизации? То есть, эти мы вопросы тоже решаем. Э, у нас есть юрист, кстати, который нам помогает. И Там же можно будет найти и мои контакты, два телефона, и, собственно говоря, Куди пісати, куди відправляти? Uh -huh. Є якісь побажання щодо авторів? Чого хотілося б побачити, почути від них, чи яких саме авторів хотілося б долучити до проєкту? Да, я, наверное, как бы сделаю такой небольшой акцент, опять же, отталкиваясь от проекта, который делали девочки-любовянки, ну, как девочки, там тоже был достаточно разновозрастный проект. К слову сказать, было удивлением для меня, что несколько авторов из десяти, которые писали, были коронованы коронацией слова, то есть таким глобальным украинским проектом, то есть они уже имеют такой вот опыт. Вот, у нас мы не ждем от наших авторов, в первую очередь, как бы, участия в коронации Слова, как бы главное, чтобы тексты были, во-первых, уникальны, это будут проверяться: а, так чтобы тексты были написаны, ну, возможно, с какой-то хорошей страстью, не к городу, а вот просто страстью, с четкостью мысли. Потому что иногда а, человек немножко уходит в какие-то высокие да? материи, да, и начинается, честно говоря, читаешь вроде тексты. Ты понимаешь, что, что ты читаешь вроде как чужой дневник эмоций. И не совсем понимаешь, а где же, собственно говоря, герой, а где конфликт, а где конфликт героя там к примеру с самим собой или там с реальностью э, то есть четко критерий это э, современный город современный герой. Можно немножко копнуть где-то истории, как бы погрузить героя, ну, к примеру, там, если рассказ на мистическую тему, или окунуть героя немножко, там, посмотреть в будущее. Ну, э, скажем так, в этом плане будем смотреть, насколько это будет добоваримо. Главное, чтобы это было вкусно, это было свежо, это было интересно. Часть рассказов э, будут на русском языке, это замечательно. Часть на украинском языке. У нас сейчас тут такие средовища, еще можно использовать если украинский и на русском языке. И это будет интересно, что половина книги на русском, половина на украинском. Почему будет две обложки «Лилово или и «Лиловый город». Э, поэтому мы будем готовы ко всем рассказам, главное, чтобы они были действительно пронзительны, тонкие, элегантные, отточенные э, и несли какую-то определенную мораль, мысль и напрашивался какой-то вывод у каждого читателя. Ну, про любовь до места, до людей места и до того, что нас оточивает. Дякую, что завитала, рассказала Нет, больше. Да. Сподеваемся, что появится чимало охочих долучиться до проєкту для того, аби прославити Запоріжжя і ну, скажімо так позбутися комплексу меншовартості, Мовляв, все життя десь там в Дніпрі, в Києві, в Харкові. Особливо, а в нас так. немає. Нас є а, тільки його потрібно побачити Конечно. або створити власноруч. Okay. Так, ну і наступна рубрика. У нас це рубрика, яка розказує про видатних українців. Український актор Олександр Хвиля а, сьогодні народився, 15 липня його біографія в рубриці День народження українця.